Региональный этап Всероссийской олимпиады профессионального мастерства по профессии парикмахер объявляется открытым. Первый тур олимпиады теоретический, на который отведено 20 минут. Максимальное количество баллов за теоретическое задание 20 баллов. Приглашаем всех участников пройти в кабинет номер 18. I'm so fierce that it's in nuts. I live to be my dolphin. Dress me, I'm your mannequin. J'adore Vivienne, habillez-moi. Gucci, Fendi et Prada, Valentino, Armani, tour. Merde, I love them, Jimmy Choo. Fashion, put it on me. Does you wanna see these clothes on me? Fashion, put it on me. I am anyone you want me to be.
Шавкатова. Пятое место у нас поделило несколько участников. Чучева Дарья Андреевна. Также пятое место заняла Попова Анастасия Васильевна. Четвертое место заняла Братченко Валентина Александровна. Третье место у нас заняла Альтер Татьяна Витальевна. Третье место с ней поделил Старцев Максим Андреевич. Второе место у нас заняла Нигматуллина Юлия Ивановна.